Всем привет, и сегодня мы будем играть в ММ2, точнее Murder Mystery 2. Ждем, пока у нас начнется игра. А сейчас чуть-чуть расскажу о игре. Если вам выпала роль невинного, сейчас мне выводит моя роль, у меня роль невинный. Если вам выпала роль невинного, то вы должны просто ходить, собирать монетки. Если вам выпала роль шерифа, то вы должны найти убийцу и победить ее. Шериф не опасен, он наоборот за сторону невинных. Меня вот убили, убийца. А вот убийца, она опасная. Шериф должен убить убийцу, и убийца должна убить шерифа, чтобы победить. Можно накопить 1000 монет и купить бокс, с которого может выпасть нож или пистолет. Сейчас я вам покажу одну секретку в этой игре. Эту секретку я знаю с октября 2021 года. Еще я вам хотела кое-что сказать. Спасибо вам большое за 1000 подписчиков. Я просто как-то забыла, что у меня есть YouTube-канал. Кстати, вот мы победили, шериф победил, невинные победили. Я как-то забыла, что у меня есть YouTube-канал. Потом мне сестра говорит: Вика, откуда у тебя в Ютубе 1000 подписчиков, куча лайков, куча комментариев? Я офигеваю, сразу же захожу в Ютуб. У меня и правда 1000 подписчиков, 1000 просмотров, много комментариев. Ой, извините. Я вообще в шоке с этого, ребят. Как вы так? Ну как так? Ну, я вас обожаю. Спасибо большое за такой актив. Но когда я читала комментарии, я часто видела, что мне люди типа пишут по типу такого: никакие некрасивые скины Брукхевен, кринж. Но сейчас я все поняла, тогда я была не совсем умненькой, чтобы так хорошо знать, какие скины хорошие. Сейчас я могу выкладывать 3 рубрики, у нас игра началась, я невинный. Об этом разговоре поговорим в конце видео. Расскажу немножко, что должен делать невинный. Он должен прятаться от убийцы. От шерифа, с которым пистолетом, не надо прятаться, он хороший, как я говорила. Он должен собирать монетки и прятаться от убийцы. Он должен знать все хорошие секретки на картах. Я вот знаю некоторые секретки на этой карте, но туда я не хочу идти, потому что я слышу, как уже убийца убивает там всех в стороне моей самой главной секретки, и я не хочу туда идти. Вот. Поэтому я просто собираю монетки. Тут какую-то девочку убили. Кстати, как вы думаете? Ой, убийца! Блин. Ну так вот, договариваю, как вы думаете, какой стиль у меня скин? Я думаю, что у меня софт или РКП. Ну, я потом проверю, софт у меня или РКП. Но я больше думаю, что у меня софт, потому что я его просто создавала. Когда я спала, не спала, а перед сном влетела такая интересная идея для скина, и я начала его делать. Задонатила на него. Я хочу на эту карту, я там знаю много секреток, но почему-то все хотят на улицу. Ну да, я вам скажу, что на улице это очень хорошая карта. И вам подскажу, когда есть карта, когда вы играете в карте, где улица, на улице обычно ходит убийца. Так что, если вы невинны, то на улицу лучше не являться. А если вы шериф в этой игре, то на улицу выходить можно, потому что там убийца. Если вы все-таки убийца, идите тоже на улицу, потому что там очень много игроков обычно. Но у нас вот такая вот катка с улицей. Сейчас я тут знаю 3 секретных места, но я не хочу туда идти, потому что я всего боюсь.
собираю эти монетки. Сейчас я направляюсь на улицу. Кстати, роль невинного выпадает постоянно. Когда я только начала играть Murder Mystery 2... Ой, убийца! Когда я только начала играть Murder Mystery 2, я думала, где мой нож, где мое оружие? Потом мне сестра все объяснила, и я все поняла. Шанс выпадения невинного 100%. Он каждый раз выпадает. Шерифа, почти так 50 на 50. А убийцу, меня убили. А на убийцу 0%. Если вам очень сильно повезет. Также здесь можно купить VIP-сервер, на котором можно... за робоксы, на котором можно стать убийцей или шерифом, на котором можно играть со своими друзьями. А на этом все. Время позднее, мне пора спать. Вот. И я хочу с вами... Я хочу с вами так особо попрощаться. Напоследок я вам хочу сказать. Продолжай снимать мне Murder Mystery 2 или нет? Снимать ли мне красивые скины Brookhaven или нет? Всем пока.